Движемся потихоньку в намеченном русле, ничего не напоминает УАЗовский. Так, шкивочки, все перемыто, перечищено. Вот эта резиночка, яка явно давала протекание. Все шпилечки. Чтобы никто не казал, что стари двигатель, а там уже выеду не все места, никакой раковинки, не даю ничего нового. Все в идеале. Так, по степени подгонки. Ну, конечно, ага. все вспомним, как настраивается топливно на МТЗ. Такая хрень на сверлена, потом начинаешь угадывать, там, где совпадет, где не совпаде. ну, думаю, как же оно снимается. Есть меточка тут, на шкивку. Есть положение, Верхнее положение первого цилиндра. И есть вот такой носик. Ось его четко видно. То есть не ошибайся никогда в жизни. Ось четко носик. Прокручую, думаю, ждешь там. Может метка должна якась быть. А метка есть. А метка ось вона. Фрезеровкой и желтой краской. Чтоб никакой дурак не ошибся. То есть по-другому ее никак не соберешь. Все. Степень подгонки, Макс. А ну сними. Сними шкивочек. Вот мы его только открутили, передний шкивочек. Оп. А, звук. Вот так вот. Внутри поверхность. Нормально? А? Пытания будут? Движемся дальше.